Всем привет, всем здрасте, дорогие друзья, с вами Кисель. В этом видео мы с вами будем разговаривать касательно того, какую же предысторию выбрать и не прогадать в Старфилде. Обо всем подробнее далее. С вас, как всегда, лайк, подписочка, колокольчик, а с меня контент. Если вы хотите поддержать меня и контент, который выходит на канале, все ссылочки в описании под видео. А вот теперь поехали. Это мое мнение, вы можете быть, конечно, с ним не согласным, но я в этой игре стартанул, и я бы не стартовал бы так еще раз, как я это сделал в первый раз. Поэтому сейчас поясню, что я имею в виду. Вы можете заниматься ролплеем, конечно же, отыгрывать определенную роль, но все же давайте-ка посмотрим на это с другой стороны. Навыки в этой игре вроде как сбрасывать нельзя, по крайней мере такой информации я не нашел. Может быть будет мод, это можно будет сделать. И количество уровней здесь вроде как не ограничено, но поднимать уровни после там 10-го сложнее, чем типа с 5 по 10, после 20-го сложнее, чем с 10 по 20, ну и так далее. Давайте-ка пробежимся по некоторым предысториям, которые, как мне кажется, дают очень хорошие стартовые навыки, которые действительно нужны. Ну или пробежимся по всем. Вот, допустим, исследователь. Да, прикольно. Есть лазеры, астродинамика и геодезические работы. Но хотелось бы, конечно, чтобы было по одной из каждой ветки. Плюс, по поводу боевых навыков, я бы вообще их не брал бы в этой игре. По крайней мере, не знаю конкретно, какой ты будешь собирать билд, мой дорогой друг. Потому что количество легендарок, которые тут, я думаю, довольно большое будет. Вот, к примеру, следующее. У нас тут есть поднятие тяжестей, а это очень неплохая штука. Почему? Да потому что чем больше вы сможете на себя тащить, тем лучше. Лута здесь много. Больше на себя взял, больше продал, больше получил, потом больше смог потратить, когда нужно, потому что тут корабли дорогие, тут все дорогое. Ну, либо искай, собирай, крафти, только для этого тоже нужны навыки, а эти навыки находятся в других ветках. К примеру, в ветках науки. И здесь есть как бы и геология, и геодезические работы, что хорошо. Но как бы я лучше бы брал бы один бы навык из первой линии древа навыков, чтобы его максимизировать, поэтому я бы не рекомендовал. Ронин очень хороший вариант, хоть я и говорил про то, что боевые навыки Б, но навык дуэли очень неплох, при условии то, что вы будете использовать оружие ближнего боя. Почему? Да потому что на 4-м звании данного навыка убийство в ближнем бою восстанавливает 10% здоровья. Кто вам мешает? Пострелять в противника, подбежать, ударить его и снова дальше стрелять по другим. Неплохо. Плюс это хил. Это тоже неплохо. И, конечно же, стелс, который позволяет вам из режима стелса наносить более высокий урон. При этом урон с ручного оружия, в смысле, ну, держишь в руке и бьешь, гораздо больше будет по кратности, нежели урон с пушек. Ну, а вот уборка мусора, ну, не дать не взять, как по мне. Файл не найден, немножечко загадочности. Первое, что мы получаем из навыков — выносливость. На 4-м звании данного навыка ваша КПшечка возрастает вплоть до 40%. Баллистика я бы не брал бы, а вот пилотирование — это очень важный тоже навык. Вы в любом случае будете его качать, а он тут уже есть в пачке. Почему в любом случае? Потому что он позволяет вам садиться на более большие корабли. Если вкратце, есть три класса кораблей: А, Б, С. А самый маленький, доступно по умолчанию, Б побольше недоступно, С побольше тоже недоступно. Качается через навык пилотирования. Так что, в принципе, вариант тоже неплохой. Боевой медик. Тут у нас, смотрите, внимательно, сертификация пистолетов, а пистолеты у нас бывают разные, лазерные, кинетические, ну понятно, да? Нормально. Медицина. Медицина позволит вам быстрее и больше хилиться с помощью там тех же самых аптечек. И при этом медицина — это уже наука. А в научных навыках дальше это у нас и улучшение пушек, комбезов, аванпостов — это наши наземные базы и так далее. Ну и выносливость, которая повышает ХП. Хороший вариант. Вышибала. Тут у нас целых аж 2 навыка из физического древа. Бокс — это без оружия, чтобы бить, ну как каджета а-ля. Фитнес — это больше кислорода у нас, то есть больше выносливости, дальше бежим и так далее. И безопасность. Вот безопасность — очень важный навык, который я тоже рекомендую качать в любом случае. Это что-то вроде позволяет вам открывать сундуки уровня мастера. Без него, ну, не получится такого сделать. Но сам подкласс, саму предысторию я бы брать не стал. Ганстер. Навык на дробовики.
Довольно неплохо, но все же я ситуативно беру различные пушки во время боя и очень часто между ними переключаюсь, потому что патроны кончаются очень часто и быстро, особенно в начале, когда будет уже такая игра уровней 20+, 15+, уже будет получше. Но все равно вы будете переключать оружие, в зависимости от того, противник близко, далеко, вам нужна высокая скорострельность, убойная мощь, нужно выцелить какую-то часть противника и так далее. Бокс я говорил, а вот кража, по умолчанию, если вы сядете на картаны и подаете к NPC, как, допустим, в Skyrim или Fallout, вы ничего спереть не сможете, у вас даже такой кнопки не будет. И эту возможность открывает навык кражи. Но гангстера я бы не брал. Дальнобойщик. Вот это тоже очень неплохо. Тут у нас поднятие тяжестей. То, что я говорил. Больше груза на себе тащим, больше лутаем, больше продаем, больше денег. Пилотирование, про которое я уже говорил. И тут, правда, у нас баллистические оружейные системы. Можно брать. Неплохо. Даже хорошо. Но не отлично. Вот дипломата я бы вообще пропустил, потому что, ну, только ради ролплея. Кибербегун. Тут у нас и стелс, тут у нас и безопасность, и кража. Присмотритесь. Кибернетик уже очень неплохо, потому что тут у нас есть и медицина, это наука, и безопасность, это техника. Ну и лазеры, лазерное вооружение. Космический негодяй — это тот, за кого стартовал я. Из всех этих 3 навыков я выкачал только лишь пилотирование. И сейчас у меня 22 уровень, нету очков навыков, ничего прокачать не могу, мучаюсь. А могло быть 2 навыка уже изучено до этого. Так что думайте сами. Пистолеты, я вам говорил, то, что разные пушки использую. Пилотирование, да, еще раз да. Убеждение. Не прокачивал. Но и так получалось договариваться. Ну, убеждать собеседника, скажем так. Ксенобиолог. Лазеры, боевые навыки, я уже все сказал. Геодезические работы. Ребят, это просто-напросто увеличивает, так сказать, зум и возможную дальность вашего родного сканера. По умолчанию у вас 10 метров, а на 4 звании, если не ошибаюсь, 50 метров. Ну и, собственно, зум. А фитнес, ну это кислород. Можно поставить отдышаться. Как бы, ну, я бы не брал. А вот охотник за головами... Вот его бы я бы взял. Хоть тут и все из одной ветки техники. Почему? Пилотирование, доступ ко всем кораблям. Целевые системы управления. Возможность выделять модули корабля и наносить по ним урон. Конкретно по конкретному модулю. И это позволяет брать корабль на абордаж. Потому что, чтобы взять корабль на абордаж, что нужно сделать правильно? Вот подсказочка на видео, если не забуду, кину. И обучение с помощью буспака. Ваши реактивные ранцы на спине. По умолчанию вы не можете на них летать. Но с этим навыком можете. И с его прокачкой, конечно же, все лучше, лучше и лучше. Охотник на зверей. При этом навык, который относится у нас к приручению животных, чтобы собирать с них всякие вкусняшки дополнительные, тут такого нету. Тут есть только гастрономия, баллистика и фитнес. Я бы пропустил. Пилигрима я бы также пропустил. А вот промышленник неплохо. Убеждения, ладно, фиг с ним. Есть неплохие навыки в разделе социальных. Есть. Безопасность говорил, а вот методы исследования, это вот прям интересно. Потому что эта штука нам дает в итоге следующее. Ресурсы, необходимые для изготовления предметов и выполнения исследовательских проектов, уменьшены на 10%. Это на 1 звании, на 2 уже. На 20, на 3, на 40, а на 4 вообще красота. Присмотритесь к промышленнику. Потому что как бы после методов исследования там идет дальше вся различная линия наук и прочее. И вы, можно сказать, выберете хороший навык. У профессора слишком много науки и ничего другого. Скульптора я бы тоже пропускал. Да, как, наверное, и солдата. А вот шеф-повар тоже, наверное, бы пропустил. Какое-то странное видео получилось. Что я хочу до вас донести. Если вы хотите ролплеить, никого не слушайте, занимайтесь тем, что вам интересно, отыгрывайте роль. Если вы хотите не прогадать с навыками, то заранее изучите вопрос навыки, которые вам понадобятся действительно, которые я использую, которые я считаю нужным, я рассказал в различных предысториях. Так что, как-то так. Ну, либо конкретные билды. Потому что люди по-любому будут снимать видео по поводу билда снайпера, билда баунти-хантера, билд на пистолетах, на дробовиках, на ножах, на мечах, на топорах за гаражами и прочее. Где прочитать про навыки? Поставить русский язык на игру по моему видео, ссылочка будет в описании.
Либо, если вы человек, у которого консоль, то посмотреть видео, которое я отснял специально для вас, если у вас проблемы с английским языком. Можете посмотреть, там все рассказываю. Либо найти эту информацию на сторонних сайтах, где все будет расписано в текстовом варианте. А у меня на этом все. Всем спасибо, друзья, за ваши просмотры. Лайкосики, подписочки, донатики и все это прекрасное. В описании под видео все возможные ссылочки, плейлисты, социальные сети и помощь каналу. С вами был Кисель. Всем до встречи и пока-пока. Увидимся с вами завтра. Ну или сегодня на стриме, если он будет. До встречи.